В общем, ну-ка, Саша, пошатай, как она скрипит. Сейчас. Блин, непонятно. Ну давай, я вот этим сейчас брызну. В общем, разбирается, получается, вот такие вот эти штучки, они сдвигаются вот так в бок и снимаются. Очень так легко все снялось. И снизу также. Ну-ка еще. Вот, крутится ролик, наверное. Вот, который Веста показывает, смотри. Ну-ка. Ну-ка, а там тоже крутится, подожди. Вот, я разобрал. Ну-ка, давай. Может, пружина. Ну-ка. Ладно, давай все зальем этой смазкой с тефлоном и попробуем. Нажимай. Вот, короче, какой-то ролик тут. Сейчас мы смажем его. Сейчас зальем. Хотя он в смазке, я не знаю, почему он скрипит. Сейчас смажем. Саша, я нашел, где скрипит. Сейчас, подожди. Вот стержень. Сейчас мы его увеличим. Вот он в этом месте. Сейчас я туда дуну этим. Ну-ка, пробуй. Вот оно. Все, перестало скрипеть? Ну-ка, еще. Вот, все. Короче, виноват Саша оказался. Знаешь, что скрипело? То, что вот эту крутим туда-сюда, там натерла вот эту. Короче, она скрипит. Вот эта шняга разболтана, все и скрипит. Ну-ка, давай. О, что вообще? Все, шикардос. Ну-ка, еще. Что-то какие-то звуки. Может, еще надо это что-то залить? Ну, давай еще зальем все везде. Решил убрать пылищу вот эту, которая здесь. Все после регулировки у нас, вернее, после смазки. Сейчас продую пистолетом. Вот это все. Так. И там внутри вот эту я напылил. Сейчас тоже все уберу тут. Продую пылищу все. И будет получше. Вот так вот. Ну все, сделал, продул. Тщательно пыль постарался убрать, где смог. Сиденье даже продул. Но не все продулось, надо еще позаниматься. Вот. Все тут продул, прочистил.